Всем привет-привет! В этом видео кратенько расскажу, как избавиться от скрипа в диване, в частности вот в таком вот раскладном диване. Расскажу свой способ, не знаю, всем не всем он поможет, мне помог. В общем, такой вот раскладной диван, и скрипела в основном вот эта вот половина. В общем, он, видишь, уже маленько подскрипывает, ну, прям вот ужасно скрипела эта половина. Что я сделал? В общем, там внизу под этой штукой есть крепежные болты, их все затянул. Эти тоже пластмассовые шляпки поснимал, подтянул. И сделал еще такую штуку. То есть скрипело, я так понял, вот этот материал об основную, ну вот об эту, короче, об раму скрипел. Что я сделал? Я взял вот такую вот фиговинку, называется вспененный полиэтилен. Используется как подкладка под ламинат, продается большими рулонами. Также такая штука, но на самоклейке, продается для окон. Теплолента, что ли, называют, что-то такое. В общем, в хозяйственных магазинах можно все это посмотреть, чтобы большой рулон не брать. Можно купить вот такую теплоленту на самоклейке и приклеить, получается, вот сюда. Вот, с двух сторон. С этой что-то не стал я делать, в принципе, так не скрипит. Ну, если скрип появится, еще и сюда ее, короче, тоже положу. В общем, там положил. Маленько туда за края загнал, чтобы не слезал, так как не на самоклейке. И сюда, соответственно, тоже ее положил. Так вот за края, короче, загнал. Неудобно, короче, одной рукой все это делать. В общем, так вот. И все. И скрип пропал. То есть, вот эта сторона еще маленько подскрипывает. С ней нужно будет тоже разобраться. Ну, больше всего скрипело-то. Прям вымораживало на меня. В общем, так вот. Такой вот небольшой лайфхак. Самое бюджетное устранение скрипа. Всем, кому видео понравилось, ставьте лайки. Кому видео не понравилось, не ставьте лайки. Пишите свои комментарии. Всем удачи, друзья. Пока-пока.